Ситуации, но в целом, конечно, ничего мы менять не будем. И Они для нас носят фундаментальный характер. Здесь все очень опытные люди, особенно за последний год с лишним, ну, такие, как вы, которые под пулями побывали. Ну, меняется сознание, я это знаю. По себе не так, как вы, может быть, лазил под пулями. Да? Но еще с тех пор, когда на вертолете летал, и по нему стреляли. Трассирующими пулями. Понимаете, все это э, меняет сознание. Так в, а в чем э, наш, смысл наших действий? Э, придется два, два шага сделать от центра поля. Ведь, э, э, ведь мы же были, мы э, настроены были и, и до сих пор настроены на самые добрые отношения со всеми нашими соседями после развала Советского Союза. Мы так и делаем, мы, мы примирились с, э, с тем, что ну, вот, то, что произошло, то произошло, и надо с этим жить. Да. И, и вы знаете, я уже говорил, это не секрет, и нашим западным партнерам, как я их все время называл, мы же ну, все предложили. Мы считали, что мы свои буржуинские, мы хотим быть в этой семье так называемых цивилизованных народов. И в НАТО я удочки забросил. Давайте у нас рассмотрим эту возможность. На щелка оттуда, даже если мы рассматривать не стали. И, и про давайте мы вместе сделаем. Бум. значит, э, э, вот, э, Мы понимаем, что события 90-х, начала 2000-х годов связаны с тяжелым наследием историческим. На Кавказе, например. Но с кем вы воевали-то? В значительной степени с аль-Каидой. И чего делали наши так называемые партнеры? Поддерживали материально, информационно, политически, даже в военном смысле. Наплевать им на то, что это аль -кави. Только бы нас раскачивают.